нашей повседневной и суетной жизни зачастую очень не хватает времени на то, чтобы побыть наедине с самим собой, подумать, поразмышлять. Ты бежишь, стараясь успеть переделать дела на работе, уделить внимание семье, и в этой спешке забываешь о себе. Иногда, очнувшись от бесконечной суеты, ты вдруг осознаешь, что очень мало живешь по-настоящему. Наслаждаешься солнышком ранним утром, замечаешь красивую росу на небольшом цветке или просто завороженно смотришь на стайку шумных воробьев. Все это остается где-то далеко, за гранью твоего сознания, но именно это очень важно. Человеку просто необходимо иногда уединиться, подумать и переосмыслить все, что случается с тобой ежедневно. Именно с такими мыслями и настроением наша съемочная группа направилась к нашему коллеге и другу, протоиерею Андрею Кулькову. Кто, как не православный батюшка, сможет найти ответы на многие вопросы и помочь разобраться в нашей бестолковой, суетливой жизни? Отец Андрей радушно распахнул для нас двери, разжег камин и завел неспешный рассказ. Эпиграфом я хотел бы взять такое стихотворение, которое я нашел в записной книжке своего брата. Думаю, что даже, может быть, это его стихотворение, потому что нигде его больше не встречал. Чтобы задать тон нашей беседе. Зачем бранить погоду так и нервничать, что дождик за окошком моросит? Не лучше ли нам сесть и посумерничать, как испокон ведется на Руси? Вот замечательное слово, которое, наверное, нужно немножко расшифровать. Не все, может быть, сразу его поймут. Посумерничать – это поговорить по душам в сумерки. Вот представим себе время, когда нет электрического света, когда дом освещался в лучшем случае керосином или стеариновыми свечами, в бедных домах лучина. Вот так же моросит за окошком дождик. И люди беседуют по душам, говорят о том, что их трогает, что волнует. И хочу сказать, что эта традиция, к сожалению, утрачена. Как и утрачен вот этот свет сумерек, потому что электрический свет, он похищает тайну человеческой души, тайну общения. Вспомним картины Рембрандта с этими загадочными лицами стариков. А ведь тайна этих портретов очень проста. Это свет свечи, который помогает проникнуть в человеческую душу. И вот нам хотелось бы вот с этим уютом, с этим теплом, с этим камином действительно поговорить по душам о том, что нам близко, о том, что нас волнует, что нам дорого. Далее отец Андрей рассуждал о людях, страстях, поведении человека в обществе и о том, что наш современный мир в корне изменился. Нет, батюшка не осуждал, он просто перечислял моменты очерствления человеческих душ и оскудения нравов, о том, что из сердец некоторых людей ушло что-то возвышенное, трепетное и важное. На фоне всеобщего информационного безумия, полемики и грубости в социальных сетях православный батюшка выбирает для себя совсем иной путь. Когда смотришь на все происходящее, то понимаешь, что мы движемся, может быть, хронологически, исторически, в каких-то там других еще измерениях, куда-то дальше, в сторону. Но духовно, если мы христиане, мы сами приговорены к этой страшной ночи предательства. Если мы видим общество, которое выбирает убийцу Варавву, то мы понимаем, что это общество снова и снова распинает Христа. Потому что каждый удар по церкви
Это удар по Христу. Я как человек, конечно, понимаю, что сам своими грехами тоже принимаю участие в распятии Христа. Но я предпочитаю оставаться в одиночестве покаяния апостола Петра, чем пребывать в обществе, которое обезумело от своего неистовства. Пусть это будет неистовство какого-нибудь Майдана или любой другой революции. И вот это одиночество дает нам возможность услышать Бога, услышать Христа, сказавшего однажды Петру: «Симон Иона, любишь ли ты меня?» Это одиночество дает нам возможность услышать голос собственной совести, прислушаться к самому себе. Плавно рассуждения привели к использованию нашего великого русского языка. Сейчас в обществе катастрофически снижается грамотность. Если прочесть комментарии в социальных сетях, то ужасаешься полной безграмотности. Самое страшное, что люди не считают это дурным тоном, они стараются оправдать свои ошибки. Я спрашиваю себя: хорошо, а мы с вами имеем право считать себя принадлежностью этого языка, русского мира? Мы имеем право дерзать на сопричастность к Пушкину, Гоголю? Мы пользуемся этим языком? Читая соцсети, я замечаю катастрофическую картину. Поголовную, абсолютную безграмотность. Иногда мне, как священнику, приносят записочки с перечнем грехов. И когда я читаю ошибки, я делаю замечания детям. Учитель русского языка мне все-таки говорит иногда. Но я не дерзаю делать замечания пожилым людям, которые слово «ленность» пишут с двумя «н». И здесь скажу, что словообразовательным здесь является суффикс «ост», как глупость, тупость. Я хочу спросить переславцев, честно, какая книжка у вас дома лежит на столике перед кроватью с закладочкой? Я не имею в виду Дарью Донцову или Бориса Акунина, это не литература. А я спрашиваю о настоящей русской литературе. Когда вы перечитывали Достоевского, Чехова, Толстого, Гоголя? Вот если у вас на столе появится книжка кого-то из этих писателей, пусть на 14-й странице, на 12-й, тогда уже появится надежда на то, что, может быть, когда-нибудь со временем рядом с этой книжкой будет лежать и Евангелие. Вот так неспешная беседа о жизни, людских страстях и пороках привела к выводу, что необходимо жить честно и осознанно, и в первую очередь к своему «я». Смотреть надо на себя, не судить ближнего, а начинать со своей собственной души, своих мыслей и чувств. И в заключение этой нашей первой передачи я хотел бы, уносясь мыслями, своими воспоминаниями в свою педагогическую молодость, помнить время, когда я работал, жил в деревне, хочу сказать, что я тогда действительно был счастливым человеком и ощущал настоящую свободу. Я тогда понял, что свобода – это не какие-то там лозунги, требования, а это свобода внутри самого себя. Знаете, как у Александра Сергеевича Грибоедова, там вспоминается один персонаж, он мне очень близок.
чин следовал ему. Он службу вдруг оставил, в деревне книжки стал читать. Вот этой свободе я всегда следовал, этому выбору, этому принципу. И желаю каждому вот, искать такую свободу, внутреннюю свободу, которая дает мир с самим собой и познание Бога.